12 июля. Мы едем на реку. Ну, как бы просто отдохнуть и заодно порыбачить, если получится. Вот это место, где мы уже были, там, где плотина стоит. Сейчас вообще разрешено больше в озерах рыбачить, но вроде там тоже разрешается после обеда. После обеда не особо клюет, но тем не менее, может быть, что-то поймаем. Вот такой вот красивый вид везде вдоль дороги. Тут фермы с разных сторон. С одной стороны была вот с животными фермы, сад большой проезжали. Просто хочу вам немножечко показать. Это в направлении Калифорнии, там, где были пожары, там, где я уже снимала видео. Мы проезжали съезд на Silver Falls, водопады, серебристые водопады называется. Так, будет что-то интересное еще по дороге, может быть, смогу показать. Такой вид, вдали там гора. Сейчас начинается более лесистая местность. Почти не встречается домов, но вот тоже есть, наверное, ферма какая-то. Тут вот уже начались места, где был пожар. Видели, работы все еще производятся по выкорчевыванию сгоревших деревьев. Не знаю, как долго все это занимает, но это, конечно, долгое время. Видите, вот там горевшие пеньки стоят. Там просто убрали уже леса, а одни пни торчат. До этого приезжали, там были работы по выкорчевыванию пней. Вот видите, тоже с этой стороны стоят обгоревшие. Сейчас вот стало зарастать травой. До этого вообще было страшно смотреть. Сейчас опять начинается такая жара уже в Калифорнии, где начинаются пожары. Вот. Надеемся, что до нас эти пожары не дойдут в этом году. Все-таки восстановление лесов — это очень долгое, продолжительное такое время, пока вырастут деревья опять. Поэтому здесь стараются, только срубило дерево, вместо него уже посадили другое, чтобы они не переставая так и росли. Вообще Орегон — это очень богатое лесами место, где много производят лесов и деревья продают, бревна. Очень много машин я видела на дорогах, которые везут эти бревна. Особенно видно после пожара, где не сильное повреждение было, дерево можно употребить еще. Вот его везут. Вот оно, как, кстати, проехала машина с лесами, со стволами, с большими. Вот это река Сен-Дием, в которой мы едем рыбачить. Посмотрим. Вот видите, вот там сгоревшие стоят деревья. Остановились на заправке купить червей. Вот так вот продаются, вот видите, в таких коробочках. Мы когда на озеро ездили, покупали тоже там недалеко от места, где мы рыбачили. Вот тоже в такой коробочке, они такие крупные, большие, толстые черви. How much is the cost? Okay. Вот в таком вот, видите, как, не знаю, что такое. Вау, такие толстые. Шевелятся, так сразу зашевелились. Вот
Какой-то такой вот, я не знаю, что это такое даже, посыпают, видите, и они там живут. Обычно они в холодильниках стоят. Так что если будете искать, то вот выглядит вот так и в районе холодильников. Черви продаются в придорожных магазинах, это на заправке было, и в том же холодильнике, где пиво. Так что смотрите там. Стояли немножко, ждали. Тут производятся работы, дорога закрывалась. В одну сторону движения, потом другую. Вот рабочие сидят, отдыхают. Машины работают. Вот они, деревья. И только что промчалось два трака с большими, толстыми вот такими вот деревьями. Позади на прицепе. Видите, вот такие машины огромные стоят. Производят тут такие дорожные работы. Вот сколько. Вот видите, колонна следующая стоит в другом направлении, тоже ожидает, когда мы проедем теперь. Вот эта дамба, где мы останавливались в прошлый раз. Ну, сейчас там народу полно, там машины паркуются, вот этих рабочих. Всю эту колонну мы проезжаем пока. Красивый вид отсюда. Река такая красивая, голубая. Так вот мы съехали с дороги вот сюда вниз. Тут нельзя парковаться, блоковать, блокировать дорогу. Осторожно написано, что ривер может быть быстро меняться, высоко или низко, где-то без предупреждения. There's no fishing here. You see the symbol. Не рыбачить, не плавать. Здесь у нас, считайте, море. Вон опилки, видно с тех мест, где работают. Все-таки летят опилочки и в воду. Такой вью, красивый вид такой. Красота. Water samples are not impacted. If we ate fish here, one... Муж мой прочитал все надписи, что тут есть, и сказал, что нет прямого запрета, что это предупреждение, как бы, что мы можем, ну, по-моему, туалет что стоит, вот, и мы можем, по-моему, рыбачить, ну, как бы в один раз в 20 лет, то, может быть, отравление от этой рыбы. Будем есть. Так что мы идем.
Уточки пришли прям к нам. Не боятся. Но в это время дня, можно сказать, полдень, ничего не клюет даже. Я лазила на ту вершину, с камней пробовала ловить, ничего не получается. Завтрак кончился, а ужин не наступил. Старты играют, они, не знаю, дерутся, сейчас начали играть или прыгать там в воде. По-русски не могу выразиться, иногда заклинивает. Начинаю по-английски говорить, подбираю слова, не могу выразить. Вот. Проблема пошла. Я думала, он закидывать собирался. Удочку складывает. И те опять приехали. Приплыли.